Привет. Недавно мне задали вопрос, какие жиры полезные, а какие вредные. Поэтому я нарисовал эту схемку, чтобы быстро пройтись по ней и показать, что полезно, а что нет. Жиры во всех животных продуктах, говядине, курятине, индейке, если они травяного откорма, полезные. Туда же отнесем сыр и творог, а также сливочное масло. Это полезно. И сливки. Все это полезные жиры. Оливковое масло, хоть оно и содержит омега-6, которое обычно вызывает воспаление, само оливковое масло не вызывает. Так что это очень полезное масло. Пальмовое масло полезно, кокосовое масло очень полезно. В орехах и семенах есть полезные масла. Арахисовое, миндальное и другие ореховые пасты полезны. Убедитесь, что в них нет сахара или других вредных добавок. Я люблю органическую арахисовую пасту с морской солью. Авокадо очень полезно. Льняное масло полезно, потому что, хоть оно и помогает сбалансировать эстроген, оно не поднимает его уровень выше нормального. Это масло обеспечивает организм хорошим эстрогеном и устраняет плохой, создавая баланс, но не увеличивая общее количество эстрогена, которое уже есть в теле. Так что не беспокойтесь об этом. В льне много омега-3 жирных кислот. Кунжутное масло очень полезно, особенно для крови. Оно также содержится в тахине, продается в продуктовых или магазинах здорового питания. Далее, свиное и говяжье сало. Я не советую есть сало в больших количествах, но если потреблять умеренно с другими продуктами или жарить на нем, то вреда, я уверен, не будет. Единственное, тем, у кого проблемы с желчным пузырем, нельзя потреблять большое количество насыщенных жиров. И эти продукты должны быть травяного, а не зернового откорма. Промысловая рыба — здоровый источник омега-3. Я разместил рыбий жир посередине, потому что если вы покупаете рыбий жир в каком-нибудь сетевом гипермаркете, он может быть прогорклым, низкого качества. Если хотите потреблять рыбий жир, покупайте высококачественный. Мне больше всего нравится натуральное масло печени трески, но можете выбрать другое. Софлоровое и подсолнечное масла тоже посередине. Эти масла не вредны, просто в них много омеги-6. Если потреблять много омеги-6 и недостаточно омеги-3, это может вызвать воспаление, потому что омега-6 провоцирует воспаление, а омега-3 убирает его. Переходим к вредным жирам. Соя, кукуруза, семена хлопчатника, рапс — все они ГМО, содержат омегу-6. Они вызывают воспаление, держитесь от них подальше. От маргарина тоже. Это трансжиры, измененные жиры. Они либо частично, либо полностью гидрогенизированы. Избегайте их, они вызовут проблемы. Будьте осторожны с маслами и едой в ресторанах, особенно жареной. Там может быть большое количество сои, за исключением случаев, когда вы идете на ярмарку и объедаетесь там жареным. И в Макдональдс еще можно сходить. Конечно же, это сарказм, потому что в таких местах готовят на соевом или кукурузном масле, которые, вероятно, гидрогенизированы. Что еще я хотел бы сказать о насыщенных жирах? Насыщенные жиры нужны для 50% клеточных мембран в вашем организме. Они необходимы и очень полезны. Многие люди боятся потреблять насыщенные жиры. Фрамингемское исследование, чрезвычайно обширное и длительное исследование, обнаружило интересные факты. Я оставлю ссылку. Было обнаружено, возможно, в это трудно поверить, чем больше насыщенных жиров вы едите, тем ниже риск сердечных приступов. Я оставлю ссылку внизу, чтобы вы посмотрели, но это факт. Насыщенные жиры не создают проблем, их создает инсулин, сахар. И еще один очень важный факт. Нет ни одного исследования, которое бы подтвердило связь между потреблением продуктов с высоким содержанием холестерина и повышением уровня холестерина. Ведь организм сам вырабатывает холестерин. Едите больше холестерина, вырабатывается меньше. Интересно. И последнее, что я хочу сказать. Бляшки, которые закупоривают артерии, лишь на 26% состоят из насыщенных жиров, а остальная часть — ненасыщенные. Поэтому не бойтесь потреблять полезные насыщенные жиры. Нужно опасаться ненасыщенных, особенно если они ГМО. Увидимся в следующем видео. Если вы еще не подписались, кнопку внизу нужно нажать, чтобы о новых видео узнать. Стихами заговорил.